А у нас в гостях мэр города Коростень Владимир Москаленко. Владимир, спасибо, что нашли время нам заехать. Владимир, вы знаете, почему вас пригласили? Мы узнали, что вы попали в список самых необычных мэров Украины. Вы слышали об этом? Слышал. Кто вам об этом сообщил? Ну, я посмотрел газеты. Газеты сегодня написала о том, что есть там топ мэры, которые провели какие-то необычные... Мероприятия и поэтому они попали там в десятку самых необычных мэров. Давайте мы прочитаем вашу номинацию. Вы попали в этот список как знатный кулинар, а точнее сказать, вы мэр, который дает мастер-классы пожарки дерунов. Это правда? Это правда. Почему деруны? <связывая> ну я представляю по леске такой край э -э Житомирская область, э -э там где именно культура картошки всегда была. И э, не просто появился там сам фестиваль Дерно, там ничего. А, ну, скажем так, бедный край достаточно. Э, практиковалось выращивание картошки, льна и хмеля. И вот картошка сама из себя, и можно разных блюд готовить, но сами деруны у нас считалось на Полесе, у нас на Карастенче, это такое, ну, лакомое блюдо. Очень вкусно, очень интересное, очень хорошее блюдо. Поэтому, исходя из этого, и у нас был такой креативный журналист Валерий Чепаренко. он работал в Униане, и он предложил, что давайте проведем такой фестиваль. Вот там фестиваль, там какие-то галушек, сало, там еще чего-то, вареников и тому подобное. Он, говорит, давайте им проведем для нас же характерно, что самые интересные блюда и необычные и любимые всеми, там, скажем, карастенцы. Ну, национальное, да. Национальное, да. да. А может быть не стоит останавливаться на Дерунах? может быть просто глобально устроить фестиваль картошки, показать э, всему миру, сколько можно удивительных блюд приготовить из э, этого вроде как обычного корнеплода. Э, видите, я считаю, что даже вот фестиваль Дерунов мы удивили весь мир уже. Почему? Потому что у нас с первого фестиваля это э, в 2008 году мы фестиваль, севаль, у нас принимают участие англичане, французы, норвежцы, э, шведы, это я имею в виду дальние зарубежье. То у вас похлеще, глушь, чем рядом. евро, который у нас проходил? Ну, похлеще, не похлеще, но э, норвежцы, тут шведы в Киеве пиво пили, а у нас норвежцы дюруны жарили. То есть свое блюдо из картошки они жарили и угощали всех. А, кстати, фестивали. у норвежцев какое блюдо из картошки? Самое ну, удивительное. Э, я они... вижу, по вашему лицу, не очень. По сравнению с нашими дюрунами, поверьте, мне, что равных нам нет. А вот скажите, в 2010 году, если я не ошибаюсь, да, вы приготовили самый большой дерун в мире весом 136 килограмм. Точно так. А вот скажите, кто исполнял обязанности мэра, пока вы пекли самый большой дерун? Ну, видите, это не значит, что я сам пек этот дерун. Это как бы, э, ну, такой бренд самого фестиваля, и мы заказали его, и условия надо необходимые создать. Скажем, хлебозавод, печь хлебозавода, там, где пекутся, ну, большие там... Пироги. Хлеба, да. Да, да. Поэтому надо было ее поставить. Вот мы там занимались, поэтому он же размерит два с метра. 14 метр четырнадцать ширина, пять сантиметров толщина. Плюс он украшен очень красиво, там, со всеми атрибутами, какие ему, там, и калина, и сметана, там, и... Ну, ну, все, чтобы он был... Э, художественно красиво смотрелся. Не просто там ее взять, сварить там, какой-то с картошки... Э, вы так вкусно рассказываете, моя. вы кусочка не привезли с собой. Да. Объедение. А вот скажите, а что вы планируете приготовить в будущем для своего города? Вот чем э, необычным можете удивить? Ну, помимо уже дерунов. Не, но ну, если даже по мы каждый э, фестиваль э, удивляли чем-то. Ну, Первым мы спекли э, Дирун э, 116 килограмм. Следующий год мы открыли памятник Дируну. Через год мы спекли 136 килограмм Дирун. Поставили Через мы год э, мы пригласили людей с фамилией Дирун. Дирун? А таких 600 человек на Украине проживает, и они приехали, 15 семей, и они тоже выступали, и показывали, рассказывали. Ну и вот уже этот год очень интересный был. Мы провели выборы среди кандидатов депутаты Верховного Совета, кто лучше сжарит дирон, привлечет людей, и люди проголосуют за то, что он лучше сделал. Не там какие-то моменты политические, кстати, от политики совсем уходим. Кстати, Владимир, вопросов. отличная, знаете, инновация, отличная идея, проходной дерун в процессе выборов какого-то кандидата, несмотря ну, в какой-то... Вот так бля, видел, там... же масса, там, десятки тысяч людей собирается, и люди пробуют и говорят, вот этот мне понравился. Там неизвестно, вот, цвета партии, там, подобаний каких-то, то есть... Это, кто лучше и вкуснее приготовлено. Вкуснее приятного. это все сделать. Вот самое главное. Это замечательно. У вас есть прекрасная возможность пригласить всех э, в свой город и на свои праздники. Шановні жители Украины и представители, которые находятся в студии, я с великим удовольствием запрошую всех місто город Місто Город це это столица це місто, Это город, которому Киев платил и тому И потому то, что столицей Украины стал Киев, А не Корасин, це великий випадок, могло б точно все бути наоборот. Тому якщо ви приїдете в столицю деревлян, яка має перспективи і амбіції бути столицею України і не тільки України, ви не пошкодуєте. Друзі, у нас в гостях, можливо, був будучи мер столиці України. Володимир Москаляков. Спасибо. Спасибо. Спасибо.